Вика чувствовала себя виноватой, она обидела самого близкого человека, что же мне делать? Пульсировало в голове. На чаше весов было спокойствие мамы и личное счастье, и девушке предстояло сделать сложный выбор. Вика и ее мама, Татьяна Николаевна, жили вдвоем. Викин папа ушел из семьи, когда девочка пошла в первый класс. Ей было немного грустно, но мама сказала, что так даже лучше. В глубине души Викуля понимала, что родительница права, в дом пришел покой. Закончились постоянные скандалы, и ей не нужно больше закрывать уши, чтобы не слышать громкие крики. В основном кричала мама, потому что папа неудачник и все делал неправильно, а когда они развелись, то стал предателем. «А теперь еще я предательница», – прошептала девушка, и на глазах появились слезы. Вика и Дима познакомились на первом курсе и встречались уже 5 лет. Молодой человек снял квартиру и предложил любимой жить вместе. Она, конечно, согласилась. Мама была категорически против. «Как ты можешь меня бросить?» – причитала Татьяна Николаевна. «Мне будет так одиноко. Я буду часто приходить в гости», – утешала мать Виктория. Совсем одна, в пустой квартире. Женщина не слушала, что говорит дочка. Эти сцены повторялись несколько раз в день, и Вика порядком от них устала. От печальных дум ее отвлек тонкий девичий голос: «Тетенька, возьмите щеночка». Кроха с огромными глазами держала пушистый комочек. «Пожалуйста, мне родители не разрешают». А он бегает по двору и плачет. Сбивчиво рассказывала девочка, и слезы градом катились по милому личику. Вика, повинуясь внезапному порыву, протянула руки и взяла мохнатого бутуза. Девчушка поспешно ретировалась, оставив Викторию наедине с новым приятелем. Черно-рыжий кутенок, помесь немецкой овчарки и дворняги, доверчиво жался к спасительнице. Он дрожал то ли от холода, то ли от страха и тихонько поскуливал. Сердце девушки заныло от жалости, она совершенно растерялась. Бросить его на улице Вика не могла, но и взять к себе тоже. Они постоянно на учебе, Дима еще и работает, и хозяйка квартиры может быть против. Вдруг ее осенило: «Я отвезу щенка маме». На душе стало легко и радостно, у малыша появится свой дом, а маме не будет так одиноко. Однако все пошло наперекосяк. «Зачем ты его притащила?» – визгливо сказала Татьяна Николаевна, когда Вика появилась на пороге. «Мама, это твой новый жилец», – затараторила девушка. «Ты ведь давно хотела собаку, посмотри, какой хорошенький. Наверняка блохастый». Женщина не разделяла восторг дочки, и я хотела спаниеля или шпица. Ничего, съездите к ветеринару, да и прививки сделайте, а кавказские овчарки самые умные и преданные. Вы точно подружитесь. Вика насыпала корм в миску, она успела заскочить в зоомагазин, и имя ему придумай. Не дав матери опомниться, Виктория крепко расцеловала ее и убежала. «Что мне с тобой делать?» – задумчиво произнесла женщина. Она присела на корточки, а щенок, смешно косолапя, подбежал и уткнулся влажным носом в ее ладонь. Татьяна Николаевна брезгливо поморщилась. Она ушла спать, постелив старое полотенце и плотно закрыв за собой дверь. Женщину разбудил жалобный скулеж, она вышла в коридор, а щенок рванул ей навстречу. «Ну что тебе, пес?» – сердито крикнула она, а, увидев маленькую лужицу, жутко разозлилась. «Вот паразит!» – в сердцах воскликнула Татьяна и пошла за ведром и тряпкой. Прошло 3 дня, как паразит поселился у Татьяны Николаевны, она кормила его и выводила на прогулку. Слыша восторженные возгласы соседей при виде забавного питомца, кисло улыбалась. Клички у щенка не было, она называла его пес. Никаких теплых чувств женщина к нему не испытывала, наоборот, кутенок ее раздражал. А после телефонного разговора с дочерью она люто его возненавидела. «Мамочка!» В трубке звучал счастливый Викин голос. «Я только что от врача, у меня будет ребенок. Поздравляю!» Сухо произнесла будущая бабушка. Дочка что-то говорила, но Татьяна Николаевна слушала вполуха. Отложив в сторону телефон, она сидела окаменев. «Сначала уехала от меня, а теперь еще и ребенок родится», – прошептала она. «Я никому не нужна». Ее монолог прервал щенок, он подскочил к ней и игриво потянул за подол халата. Женщина неприязненно посмотрела на песика, он показался ей олицетворением предательства и лжи. Татьяна Николаевна приняла решение. Собаку нужно усыпить. В ветлечебницу ворвалась ухоженная женщина средних лет, волоча за собой маленького щенка на поводке.
«Здравствуйте, да вы не переживайте так, может, его можно вылечить», успокаивающе сказал ветеринар Сергей Юрьевич. «Его не надо лечить», отрезала Татьяна Николаевна. «Усыпите и все». «Ну как же так?» Растерянно пробормотал мужчина. «Делайте, что говорю», ответила женщина и бросила на стол несколько крупных купюр. «Надеюсь, этого достаточно», процедила она и ушла. «Иди сюда, дружок», позвал Сергей Юрьевич и осмотрел четвероногого пациента. Тот оказался совершенно здоров, а ветеринар не знал, что с ним делать дальше. Забрать к себе он не мог, у него уже жили 3 собаки и 5 котов, рабочее утро пролетело быстро. Доктор победал и, облокотившись в большое удобное кресло, задремал. Ночь выдалась нелегкая, младший сынок, Сашка, температурил, и Сергей с супругой дежурили по очереди. Мужчина провалился в глубокий сон, ему приснился брошенный кавказец, собака внимательно смотрела на него. «Не отдавай меня, ты не пожалеешь», – прочитал он в умных глазах. Когда Сергей Юрьевич проснулся, долго размышлял над необычным сновидением. Последняя фраза эхом стучала в голове «Назови меня Велес». Мужчина сильно удивился, когда щенок сразу откликнулся на новое прозвище. «Поехали домой, Велес», — сказал он, и кутенок важно засеменил к двери. Дети с радостью встретили питомца, хотя супруга была несколько озадачена. Но когда Сергей рассказал о видении, сомнения исчезли. «Пусть живет, одним больше, одним меньше», — махнула рукой Елена. Прошло полгода, Велес вырос и окреп, он стал своим в собачьей стае, а ветеринар и его близкие души в нем не чаяли. «Смотри, Велес, будешь за старшего», — шутливо сказал Сергей, завязывая галстук. Он с Еленой собирался на юбилей приятеля, а дети оставались дома. 14-летней Кате и 8-летнему Саше было неинтересно на взрослых посиделках, да и они не планировали задерживаться допоздна. Веселье было в самом разгаре, когда позвонила дочка. «Да, Катюша», — ответил Сергей и резко переменился в лице. «Что, пожар? Все живы?» — прокричал он в трубку и сорвался с места. Примчавшись, они застали страшную картину, вокруг стояли пожарные машины, скорая, толпились люди. Выгорело полдома, и едкий дым тонкой струйкой уходил в небо. Навстречу бросилась Катя. «Мамочка, папочка, простите меня, я только на 10 минут вышла к соседке», сбивчиво рассказывала она, а тут хлопок и огонь. Я побежала к дому, собаки в рассыпную, а Сашки все нет. А потом, от волнения девочка не могла говорить и показала рукой в сторону. Там на траве сидел мальчишка и размазывал слезы по грязному от копоти лицу. «Велес», звал он потихоньку собаку. Перед ним лежал пес, шерсть на морде, боках, лапах была обожжена, Велес тяжело дышал, грудь ходила ходуном. «Он спас меня!» – закричал Саша. «Я ничего не видел, а он прибежал за мной и потащил к выходу. А теперь он умирает». Мальчик затрясся от рыданий, как выяснилось позже, пожар случился из-за неисправной проводки. Коттедж был застрахован, семья получила компенсацию, они сделали ремонт и по-прежнему живут в своем уютном доме. Каждое утро Сергей ведет на поводке 3 собак, они рвутся вперед, облаивая соседских кошек. Велес плетется сзади, он еще не до конца здоров, но ветеринар уверен, с ним все будет хорошо.